Дуду! Есть. Вижу я, как сейчас невысокая, плавная, необычайно пленительная, раскачивая в руке корзинку, легко и ловко ступая маленький. Спустя 40 лет после того, как два радиоастронома услышали слабый отголосок нашего космоса. Блять, ёбаный в рот, блять! Гольф мудак! Гольф мудак! Открывается сезон весенней охоты на утку и гуся. Для вас огромный ассортимент необходимого к охоте и новинки к сезону. Пополните свой арсенал. Вот так.
выходит сюда.